Все в этой жизни нужно делать по-страшному. Ну все уже. Вот, я вот про эти говорил, вот. Вот это или выжигать, вон они горят, или собирать. Это наш костер детства. Это слишком толстая хрень. Надо было грабельки было, значит, сделать. Ну-ка попробуем эту пожилую. Ну-ка, Саня, отведи. Давай, что там-то? Сыровато, но горит. Ну давай. Ай! Еще раз надо. Вот, Саня, 80 уровень. Тяни это дерьмо, пельмешек! Завтра на сплав, мочи его! Да, вот так уничтожаем рыбов. Да, но у нас трава. Будем выжигать полностью или тушить? Мы с вами лопатами разбиваем. Я просто думаю, полностью будем выжигать их, все кострище. Ну, вообще, как бы логично, что начинать. Было бы в идеале, да. Чтобы было бы оно все само чисто. потом не выжглось. Чтобы само не выгорело. Да. Иначе потом мы употребим, и как бы будет некогда. Тогда вставайте в круг, чтобы не выпустить дальше. Блять, Это ну ты вот, там да. хотя бы по частям, вот сначала там, потом тут. Нет, нужно это пионерское пламя, чтобы... Так, погоди, больше не это. Вот, Надо- вот это надо выжечь полностью, вот почему-то, Да, да? да. А потом затаптывать по кругу бегать. Чтобы не париться, да. Конечно. Ой, топчик. Варвары. Вот. Вот и смотри-то, газон получается, зелень вон. Да, там зелень станет быстрее. А где ты это прикупил? Нормально, прикинь. То есть в одной соли, в одной перец. А сейчас Дырочки он- еще есть. Да. Ну, крышку снимаешь, и всё. Ну понятно. Клубная штука. У меня и соль такой была раньше. Мохнатый шмель, на душистый хмель. Саня уже с блеском из 50 метров упал лопатой в сосну. По-страшному. Блин, только хотел кинуть, там Данька. Смотри, как видишь, он Сейчас Даня. Всё. Не, я лопату плохо кидаю. Даня, нет, Даня. Я не буду кидать, пока Данька. Сядет. Данька.
Запустить лопатку туда. Отойди к папе. Ну-ка, попаду. Я не знаю, попаду, не попаду. Вау, была лопата. Больше нет лопаты. Фабрика Нева в Гатчине. А то думал где-нибудь на Манхэттене. Негр, говорит, вокруг бочки. Рассказывал, да, негр, говорит, вокруг бочки. Мы тут монтажем, блин, вокруг зефирной фабрики. Что ли, пачку сожрали? Мне кажется, такой вкуснее. А ты попробовал? Без этого, да? Ну, жареный, он карамельный просто. Получается карамелькой такой. Вот. А ты вот так... Более жидкий. Да, и более жидкий. Я так люблю. Ну, такой, мне кажется, вкуснее. Он более такой жевательный. Да, не жареный, он вкуснее. Я пачку съедал за раз такую. Мы Вот зажарим. шашлыки вкуснее жареные. Сырые, да. Это точно, блин. Логично. Надо костер зажечь, чтобы мы были на нем. Еще не ночь, еще теплее. Большой-то можно